Здравствуйте, друзья! У нас сегодня 41-й грамматику. Мы будем проходить с вами глаголы savoir – уметь мочь и pouvoir – мочь. В некоторых случаях могут они создать определенные проблемы при переводе. Давайте посмотрим сначала глагол pouvoir, посмотрим воспряжение в пяти разных временах. Pouvoir au présent. Je peux, tu peux, il peut, elle peut. Nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. И посмотрите, пожалуйста, в башмаке я как раз-таки выделила основу, корень. Он одинаковый. Ü-ü. А здесь у нас pouvoir, pouvoir. Давайте еще раз прочтем. Je peux, tu peux, il peut. Nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. Ensuite, le verbe pouvoir au passé composé. J'ai pu, tu as pu, il a pu, nous avons pu, vous avez pu, ils ont pu. Ensuite, à l'imparfait, je pouvais, tu pouvais, il pouvait, nous pouvions, vous pouviez, il pouvait. Au présent du subjonctif, особо основа, puisse. Je puisse, tu puisse, il puisse, nous puissions, vous puissiez, il puisse. Еще раз прочтем. Je puisse, tu puisse, il puisse. Nous puissions, vous puissiez, ils puissent. Et futur à la négation, je ne pourrai pas, tu ne pourras pas, il ne pourra pas, nous ne pourrons pas, vous ne pourrez pas, ils ne pourront pas. Еще раз. Je ne pourrai pas, tu ne pourras pas, il ne pourra pas, nous ne pourrons pas, vous ne pourrez pas, ils ne pourront pas. Et bis ne, je pourrai pas. Tu pourras pas, il pourra pas, nous pourrons pas, vous pourrez pas, ils pourront pas. И посмотрим употребление. Переводим как мочь, но мочь может быть по-разному. Например, мочь значит быть способным на что-то. Или мочь иметь возможность временную, avoir la possibilité, le temps, entre parenthèses. Être capable, это быть способным. Дальше. Мочь, это значит иметь разрешение. Я могу что-то взять, avoir la permission. Или мочь иметь выбор между чем-то выбирать или une possibilité тоже, другую какую. Давайте посмотрим с примерами. Je peux marcher, j'ai plus mal. Я могу идти, мне больше не больно. То есть болела нога, ходить не мог человек. И je peux marcher, это я теперь могу, физически способен на это. J'ai plus mal, больше нет боли. Или время. Je peux venir. Кто-то вас спрашивает, а ты вечером можешь прийти? Не то, что болит, у тебя не болит что-то. А время у тебя есть? То есть глагол pouvoir в этом уже контексте используется. Je peux venir. Я могу прийти. Или je peux prendre ta voiture. Могу ли я взять твою машину? Тоже pouvoir. Или je peux prendre le train ou venir en voiture. Могу взять поезд, то есть могу поехать на поезде, а могу поехать на машине. И voilà. Savoir. Повторяем то, что было в предыдущем уроке, но думаю, что это будет не лишним. И спряжение, и форма. Alors, savoir est présent. Je sais, tu sais, il sait, nous savons, vous savez, ils savent. Passé composé. J'ai su, tu as su, il a su, nous avons su, vous avez su, ils ont su. Imparfait. Je savais, tu savais, il savait, nous savions, vous saviez, il savait. Le subjonctif. Hein. Je sache, tu saches, il sache, nous sachons, vous sachiez, il sache. Et le futur. Je ne serai pas, tu ne seras pas, il ne sera pas, nous ne serons pas, vous ne serez pas, ils ne seront pas. Употребление. Три возможности. Savoir plus verbe, savoir plus une proposition. Savoir, c'est-à-dire avoir dans la mémoire. Bon, les exemples. Je sais nager, tu умеешь плавать. Tu sais danser, tu умеешь танцевать. Il sait se présenter, on умеет представиться. Nous savons organiser les choses, мы умеем организовывать вещи. Vous savez dessiner, vous умеете рисовать. Elles savent bien cuisiner, они умеют хорошо готовить. Savoir plus une proposition. Je sais où il habite. Я знаю, где он живет. Tu sais pourquoi elle dit cela. Ты знаешь, почему она это говорит. Il sait à quoi cela sert. Он знает, для чего это служит. Nous savons de quoi tu parles. Мы знаем, о чем ты говоришь.
Vous savez combien cela coûte? Вы знаете, сколько это стоит? Ils savent quand le train arrive. Они знают, когда прибывает поезд. И третье, avoir dans les mémoires. Je sais ma leçon. Я знаю мой урок. То есть, j'ai appris ma leçon. Elle sait son rôle. Она знает свой роль. То есть, elle a appris son rôle. Vous savez votre discours. Вы знаете вашу речь. То есть, vous avez appris votre discours. Мы повторили с вами три употребления с глаголом savoir, но второе и третье мы никогда не перепутаем с глаголом pouvoir. А первое можем. И давайте как раз-таки посмотрим упражнение на первое употребление. То есть здесь я вам дала фразы с русского на французский, которые вам нужно перевести, выключить меня. И дальше я вам покажу перевод. Подумайте, какой глагол мы тут должны использовать. И тут не только présent, тут еще есть passé composé. И Валя, я перелистываю, надеюсь, что вы сделали перевод самостоятельно. Tu peux m'aider, ты можешь мне помочь, тут нет вариантов. Ты можешь в значении savoir никак не употребить тут. Дальше. Она может водить машину? Здесь можно. Представьте, у нее болела рука, или она очень устала, или она хочет спать. То есть физически мы можем спросить, elle peut conduire la voiture? Или же можем спросить, умеет ли она водить машину в значении, есть ли у нее права, сдала ли она, училась ли и так далее. То есть первый вопрос физически. Elle peut conduire la voiture. А второе умение. Elle sait conduire la voiture. Дальше. Я могу танцевать всю ночь. То есть, я не устану, я буду веселая. Je peux danser toute la nuit. Это глагол pouvoir. Дальше. Я могу танцевать, как моя Плисецкая. Я умею танцевать, как моя Плисецкая. Je sais danser comme моя Плисецкая, что, конечно же, практически невозможно. Ensuite. Мы не смогли прийти вовремя. Nous n'avons pas pu venir à l'heure. Помешало нам что-то, не было возможности. Кто-то был на пути, или у нас были какие-то дела по времени. Валя, nous n'avons pas pu. Savoir такого невозможно сделать. Подумайте об этом. Если вдруг вопросы будут, напишите, что я не понимаю, почему нельзя. Ensuite, вот тут шестое. Мы не сумели ответить правильно. Nous n'avons pas su répondre correctement. Ou nous n'avons pas pu répondre correctement. Например, nous n'avons pas su... Не сумели правильно сформулировать вопрос. То есть нам не хватило умения, корректности какой-то. То есть это savoir. А если nous n'avons pas pu, например, мы играли в какую-то игру или в компьютере, и что-то заело, и у нас не получилось ответить правильно. Nous n'avons pas pu répondre correctement. Или же, например, нам кто-то помешал, сказал, не говорите, нельзя ему правильно отвечать, пусть он знает неправду, например. Нам запретили. Nous n'avons pas pu répondre correctement. D'accord? Дальше, седьмое. Je n'ai pas su или je n'ai pas pu comprendre la beauté de cette musique. То есть, мне не хватило умений, мне не хватило опыта понять этой музыки, я еще не доросла. Это je n'ai pas su. А если, например, был какой-то шум, если, например, кто-то мне постоянно мешал, то это je n'ai pas pu comprendre la beauté de cette musique. И восьмое, то же самое. Ils n'ont pas pu или su voir la beauté de ce tableau. То есть, например, трудно увидеть красоту Джоконды, когда перед вами стоит толпа сотни людей и так далее, то есть трудно. Или же у них не хватило умения, потому что ну, они пока не разбираются в живописи. Это ils n'ont pas su. И bon, c'est tout. Надеюсь, что все понятно. Если у вас остались вопросы, пишите в комментариях. Au revoir.